Здравствуйте! С самого начала существования канала я вам рассказывал про дорогие клавиатуры стоимостью 300-400 долларов. И вот сегодня у нас наконец-то будет народная модель стоимостью до 100 долларов и без каких-либо серьезных недостатков. Поэтому, как обычно, сначала распаковка, потом дам послушать, как она звучит, и сделаем уже вывод. После Вармилла коробка кажется слегка простоватой, но это не является каким-то прям недостатком все же, и цены совершенно разные. А открываем коробку, сразу же нас встречает небольшой буклет, который, в общем-то, и может быть полезным. К клавиатуре я вернусь немножечко позже. Сначала покажу, что в комплекте. А именно инструмент для снятия кейкапов, но он здесь в любом случае будет. И единственное, что мне не нравится, что он металлический. То есть, возможно, это моя тоже такая придирка, но пластиковые, мне кажется, меньше будут царапать кейкапы и работать с ними немножко спокойнее. Кабель USB здесь без тканевой оплетки, зато он сразу же с переходником с Type-C на Type-B, что тоже очень полезно. И есть дополнительные переключатели в комплекте. Мелочь, а приятно по самой клавиатуре. Блин, мне она безумно нравится. Она очень красивая. Я хочу себе клавиатуру, либо же, чтобы она была чисто белого цвета, либо же что-то такое немножечко под старину. То есть что-то про 80-е, 90-е. Ну, цепляет это. И как раз таки цвет максимально похож на те самые клавиатуры, которые были в 90-х, в конце 90-х годов, напоминает мою компакию. Сборка очень хорошая, то есть она немножко все-таки ходит, но без какого-то хруста, без лишних звуков, ну, нормально. Ну и вес тоже такой оптимальный. Вспоминая Вармилла, это почти 2 раза легче, но мне нравится. То, как она звучит, я вам покажу полноценно чуть-чуть попозже. Что из интересного по разъемам. Донгл здесь на обычном разъеме Type-B, но при этом внешние разъемы уже Type-C, что немного странно. Можно было бы, наверное, и на Type-C здесь тоже переходить. Но это даже на притирку очень сложно как-то сказать. Также есть индикатор заряда клавиатуры, который сделан очень красиво. То есть он именно такой, какой и должен быть. Не полноценный LCD-экран, то есть оно бы немножко не вписывалось уже в этот дизайн, а просто такое вот точечное. Красиво, мне очень нравится. И здесь же переключение режимов между проводным, Bluetooth и радио. В общем, по визуалу мне все очень нравится. Красивая, замечательная клавиатура. Размер у клавиатуры стандартный, 80% ТКЛ на 82 клавиши. Собрана она, как я уже и сказал, во время распаковки хорошо. И единственное, что меня здесь немножечко смущает, это свитчи. Потому что сами по себе они хорошие. Звучат более-менее усредненно, не слишком тихие, не прям какие-то полноценно кликающие, но тут уже кому что. Для меня либо же, чтобы она была абсолютно тихая и близка к беззвучной, либо же, что прям как-то красиво щелкало. Здесь звуки стандартные и не совсем очевидный ход самих свитчей. То есть, ну, в принципе, вы сейчас сами послушаете и поймете, о чем идет речь. Итог будет достаточно простой. Если вам понравилась эта клавиатура визуально, вы понимаете, все это ваше, хотите ее приобрести, то приобретать можно. Здесь есть вся необходимая база. Это хорошая доска, которая не скрипит, не издает никаких лишних звуков. С завода изначально шумку уже
положили, свечи смазали, кейкапы здесь АБС хорошие, они будут надежными. Подсветка сделана, ну, возможно, не совсем идеально, так как не просвечивается, но тоже эта проблема очень относительная, потому что, как правило, вы все равно сидите рядом с монитором. Если вы в 5 метрах от него, то да, наверное, какие-то проблемы и будут. Ну, вряд ли вы пользуетесь 100-дюймовым монитором, хотя и в таком случае света все равно будет достаточно. Но если вы вдруг захотите что-то как-то переделать под себя, то тоже никаких проблем не будет, потому что свечи быстро съемные, все, вы покупаете то, что вам нравится, и ставите то, что вы хотите. Если захотите шумку доработать, тоже без проблем можно будет это сделать. Она здесь, ну, просто не идеальная, понятно, что положить больше слоев будет результат лучше, но с завода она уже неплохая. Все, здесь нет каких-то недостатков, о которых прям надо четко говорить. Есть несколько режимов работы, и просто через USB, через Bluetooth, через радиосигнал, и, как я уже показал, есть в комплекте донгл по подставкам. Они здесь нормальные, двухуровневые. От того, что вы ставите клавиатуру на эти подставки, она не начинает гулять, как это было в случае с Corsair, но это отдельная история. И экранчик, который здесь присутствует, я как-то смотрел, что многие на нем прям заостряют внимание, но он просто присутствует, он есть, все, ты видишь, каков заряд аккумулятора. Ну, просто мелочь полезная, да, красиво, она вписывается в интерьер. И мне она безумно нравится. Я понимаю, что будь здесь цифровой блок, я бы уже с вероятностью так 72% задумывался бы о том, чтобы ее приобрести. Потому что, ну, самое главное, почему и вас она наверняка привлекла, почему вы пошли смотреть этот обзор, она красивая, смотрится необычно. И этого у нее не отнять. Вживую никакой дешевизны визуальной не ощущаешь. Как она смотрится красиво на картинках, так же смотрится и в жизни. Если вас она заинтересовала, то по ссылке в описании вы сможете ее найти. И, ну, на этом, пожалуй, все. Спасибо вам за просмотр. До скорых встреч.